Какого техника вообще к тому, чтобы ликвидировать быстро пожар и, возможно, ли повторение прошлогодней ситуации в Днепропетровской области. Сегодня мы проводим, во-первых, не учения, занятия, те, которые привлекаются и государственная администрация, и государственное лесное хозяйство и плюс МЧС в целом. Это те люди, которые закреплены за Новороссийским лесничеством, включая четыре района, где находятся массово лесные насаждения и лесопосадки. Мы выполняем указ президента, распоряжение губернатора нашей области, где держится на постоянном контроле эта работа и не допустить, самое главное, возникновение сильных пожаров, возгорания в лесах и так далее. Работа эта ведется, окапывается, ставятся шлагбаумы, ведется предупредительная работа. В субботу воскресенье выезжают оперативные группы вместе с органом внутренних дел, вместе с пожар, пожарной плюс с администрацией районов, вот, ведут предупредительную работу. Мы, естественно, покажем сегодня ту технику, которая готова именно в этом районе, вот, как она будет действовать в случае. И самое главное, нам не допустить прошлых, прошлых, прошлого года. Это пожар, который был в военном лесничестве. Все зависит, естественно, от человеческого фактора. Фактор этот мы тоже самое на сегодняшний день отслеживаем, фактор этот предупреждаем и работаем с населением. В средствах массовой информации, которые помогаете вы, в частности, нам это все высветлить, показать, рассказать, предупредить вот, всех. А вообще достаточно техники? Техники нам на сегодняшний день достаточно. Мы подняли ту резервную группу, которая стояла у нас зимой на обслуживании. Вот, все автомобили повышенной проходимости, как пожарные, так и аварийно-спасательные автомобили. Сегодня это будет продемонстрировано в три этапа. Это когда горит подсилка, когда верховой и, естественно, уже окончание тушения пожара. Постараемся в этом году сделать все возможное для того, чтобы не допустить в первую очередь больших лесных возгораний, которые ну, работают в ущерб и экологии, и государству в целом. И плюс Нанесения сильного ущерба. А какие ошибки были поняты в прошлом году? И что вы изменили, учитывая ситуацию, которая сложилась в прошлом году, когда пожар разгорелся вообще невероятно, и очень сложно было его погасить. Какие-то вот были там, может быть, какие-то тактические ошибки или стратегические? Тактических ошибок с нашей стороны не было. Была тактическая ошибка. Такова военная лесхоза о том, что возгорание началось где-то в полдевятого утра, уже сильно возгорание. Нам сообщили в 15.10. За 30 минут уже прибыли первые экипажи, а потом надо было принимать решение для, для того, чтобы подтянуть все силы уже в область. Он разгорелся до такой степени, что его остановить практически за сутки двое нельзя. Самое главное, что мы сделали локализацию по всему периметру, выставили технику, не допустили огонь на поселке Гвардейское и Черкасское и плюс два склада. Склад ГСМ 6-го армейского корпуса и склад ракетного вооружения, то же самое 6 армейского корпуса. Это была самая главная задача, с которой мы спрашивали. Затем мы поддерживали на протяжении месяца не допустить возгорания, так как в военном лесхозе не было техники, они лесом вообще не занимались, нету непроходимых дорог, ни уязвимых, ни проездных, уже я не говорю за то, чтобы можно было провести какую-то разведку. Помогла авиация и МЧС, вот, вертолет, который прикреплен к нам, он вел постоянную разведку, нам указывал на те места уязвимые, которые нам необходимо обратить внимание. Самое эффективное тушение было это в ночное время, когда жара спадала, ветер утихал, естественно, в ночное время отрабатывали. В более таком крупном масштабе. А в дневное время выезжали на те очаги, которые возгорались из-за сильного ветра. Ветер, вы тогда помните, наверное, был 18-20 метров в секунду, с порывом до 25. А в этом году леса готовы вообще? Как-то их подготовили? И как будут отслеживать? Будет какие-то еще новые, новое оборудование, чтобы отслеживать возгорание в лесах? Оборудование чтобы... уже закупается за областные деньги. Устанавливаются а у нас есть? камеры, которые могут показать и отслеживать, где может быть возникновение, то есть где возникает пожар. Мы усиливаем своими силами МЧС, техникой на все лесничества и лес хозы, которые находятся на территории нашего. Сколько будет камер, где они будут, будут устанавливаться? По Кудова 4 камеры, это Павлоградский, Новомосковский, Днепродзержинский и Днепропетровский сельский район. А где они будут, откуда они будут? Свыше. наблюдатели с той стороны. Петя, сколько сегодня людей и техники задействовано? <как> У нас задействовано 18 единиц техники, это те, которые закреплены на территории Днепродзержинского лесхоза. Вот. Личного состава, который будет участвовать в учении, 153 человека плюс начальники управления отделов, которые находятся на территории области. Чтобы то же самое провели. Мы, в принципе, проводим такие занятия, э, уже проводим с 10 апреля. Вот сегодня вроде как этап. В конце будет подведение итогов со всем начальником управления отделов. Естественно, чтобы сделали они тоже самое хорошие выводы. А, скажите, пожалуйста, в связи с тем, что уже на дворе сейчас такая теплая погода, будет ли организовано дежурство на проездок? Везде будет дежурство, я же говорил, что становится шлагбаум и перекапываются въездные нелегальные дороги. Вы... Вот, только будет стоять шлагбаум для проезда отдыхающих, там где э, разрешено отдых. Вот. Все, остальное, все остальное будет патрулирование внутренних войск, Министерство внутренних дел, совместно с нашим. Выезжает ежедневно и плюс выходные дни по 4 экипажа во все районы. Они проезжают леса, останавливают. Самая плохая ситуация, то, что мы не можем как-то наказать тех людей, которые, к примеру, занимаются или разводят костры, отдыхают в неположенных местах. Самый большой штраф это 17 гривен, если поймают. А если не поймают, значит мы после них работаем, а все остальное остается. Какая техника производства каких стран используется и есть в наличии в МЧС области? В МЧС области техника есть в Германии, есть в России, есть Порш спецмаш, это Украина. Лучшая, естественно, техника на сегодняшний день отрабатывается у нас российская, это автомобили повышенной проходимости, но Порш спецмаш сегодня становится тоже на путь развития. Эта техника у нас тоже ну, то же самое будет на уровне. Такие, такие примеры вот уже стоят. Ви сказали, що закуповуєте техніку зараз. Щось крім камер закуповуєте чи тільки камери? Ми покупаємо, во-первых, нам виділила обласна державна адміністрація на предупреждение чрезвычайной ситуацій, лесных пожаров на сегодняшний день 1 млн грн. Ми купимо хороші рукавати, які можна буде приложити, плюс насос, который может подавать воду до 4 километров, и обмодирование для тех людей, которые могут входить в очах пожара.